소개 부탁드립니다. 네, 지금부터 시작하겠습니다. 먼저 Давайте 윤정숙 начнем. 본부장님 먼저 자기소개해 Сейчас 주시고 진행을 хочу 해주시면 될 것 같습니다. представить, да, ну или сразу профессор представит себя и начнет. Давайте начнем наше занятие сегодня. 안녕하십니까. 저는 파나톡스 본부장 윤정숙이라고 합니다. Здравствуйте, меня зовут Йон Джонг Сук, и я также работаю заведующей отделом в компании Panactus. 지금부터 파나톡스 누르하모니 훈련 사례 발표를 시작하겠습니다. Ну, сейчас я хочу показать кейсы, наши кейсы, которые были проделаны на комплексе нейрогармония. 첫 번째 사례로서 초록이 치매 사례입니다. Первый кейс – это, получается, пациент с деменцией. 73세 여자분이고요. 한 달 동안 훈련한 결과를 알려드리도록 73 하겠습니다. года к нам обратилась, и в течение месяца мы вместе делали тренировки 훈련 모드는 주의력으로 했습니다. в режиме внимания. 훈련 프로그램은 호흡 훈련 10분, 2주차부터는 15분 정도 했고요. 기본 훈련 60분 정도. Дыхательные упражнения 10 минут получается, потом со второй недели по 15 минут, плюс базовые тренировки получается, с тренировками на слух 60 минут. 이분의 증상은 기억력이 많이 저하했었고요. 인지도 저하돼 있었고, 흥분 상태, 체력도 저하되고, 산만하고 불안과 조울증이 심한 상태였습니다. У пациента были такие нарушения, как когнитивные сниженные функции, потом задержка памяти уже была, потом импульсивность, физические также уже ослабление физических функций, переживания, страхи и биполярное расстройство. 이분은 버스를 탔는데 50년 동안 살고 있는 동네 이름을 잊어버려서 2시간 후에 이제 기억이 난 그런 분입니다. У нее часто были провалы в памяти, даже вот сев в автобус, она не могла сойти на нужной остановке, забывала, где ей сойти, и могла, то, что всего лишь 20 минут, требовалось 50 минут, вот на автобусе проезжала. 지금 뇌파를 보시면 좌측에 있는 것이 훈련 전, 우측에 있는 것이 훈련 후의 뇌파입니다. Посмотрите ее ЭГ в срезе, вы увидите до и после. С левой стороны это до, с правой стороны после. 우측에 있는 뇌파를 보시면 뇌파가 완전 비활성 뇌파로 기초율동이 전혀 없습니다. Простите, справа получается до, а слева после. И здесь мы можем наблюдать, что нет никаких признаков активности мозга. 한 달 후에는 좌측 뇌파를 보시면, 우측 뇌파를 보시면 약간 뇌파가 살아나고 있고 아직도 훈련이 많이 Все-таки это 필요하죠. был срез слева, потому что в зеркальном, да, мы видим положение. Слева не было никакой активности мозга, а через месяц уже справа, вы видите, появилась активность. 하지만 기초율동 지수를 봤을 때 주파수가 굉장히 훈련 전은 좌측이 5, 우측이 7이었고 훈련 후에는 우측이 지금 현재 보시면은 우측 뇌파를 훈련 후를 보시면 좌측이 7로 올라온 결과를 볼 수가 있습니다. Они очень были низкие базовые показатели. Левое полушарие показывало 5, получается, герц, а правое 7. После тренировки левое и правое поднялись на 7 герц. 지금 5개월이 경과된 상태고요. Уже 5 месяцев, как мы вместе тренируемся. 지금 현재는 흥분성도 완전히 깔아앉아서 신경안정제 약 복용을 끊으시고 У нее прошла импульсивность, она прекратила принимать препараты по снижению импульсивности. 많이 차분해지셔서 Стала более спокойной. 처음에 저한테 전화를 하시면은 보통 한 7번 정도 연달아 전화를 하시는데 지금은 한 번 정도만 딱 전화하시고 알아들으시고 다시는 전화 안 하는 상태로 굉장히 편안한 상태가 되어 있습니다.
когда нужно было что-то ей узнать, она могла звонить по 7 раз, ну, и не понимала, да, ей объясняли, что делать, она не понимала. Теперь достаточно одного раза, все понимает уже с одного раза. 지금 훈련도 너무 열심히 하시고 계시고 무릎이 아프셨는데 무릎도 많이 좋아지시고 계십니다. Активно тренируется, боли также у нее были в суставах, в коленном суставе тоже прошли. 지금은 훈련 시간을 조금 늘려서 이완 훈련 같은 것도 하고 있고요. 호르몬 밸런스 프로그램 위주로 많이 하고 있어서 그런지 잠도 Добавили 잘 주무시고 тренировки, 그렇습니다. релаксации, добавили гормональный баланс, теперь у нее также хороший сон и прошла бессонница. 그다음 두 번째 사례 파킨슨 사례를 발표하도록 하겠습니다. Второй наш кейс – это больной с Паркинсоном. 지금 여자분이시고요. 65세 되신 분이십니다. Это женщина-пациентка, 65 лет. 이분은 굉장히 몸이 많이 안 좋으신 분이셨는데요. В 갑상선암 прошлом она 수술도 физически 하시고 была очень слабая, потому что перенесла рак на щитовидную железу. Также 갑상선암 유방암 수술 후에 파킨슨과 수전증이 찾아왔습니다. Также у нее был рак молочной железы, она перенесла операцию, и после у нее начались симптомы Паркинсона и тремор рук, также бессонница. 잠을 주무시는데 어려움이 많았고 어지럼증도 호소하면서 이명도 있으신 분이셨는데요. Да, у нее был плохой сон, потом головокружение и тинитус в ушах, также шум появился. 약은 고혈압, 당뇨, 고지혈증, 무릎 통증약, 신경안정제, 위장약, 수면제, 철분제 등 뇌영양제에서 10개 정도 복용하고 Она 계셨습니다. принимала лекарственные препараты и в количестве 10 разновидностей от давления, от сахарного диабета, также от повышенного холестерола, от суставов, от желудка, от бессонницы, и также железо принимала и другие витамины для мозга. 훈련 모드는 주의력 모드로 했습니다. Мы занимались в режиме внимания. 한 달은 호흡하기가 너무 어려워서 5분씩 2번 정도, 기본 훈련 1시간 이상, 호르몬 30분 정도 했습니다. Ну, были затруднения с дыханием, поэтому мы в течение месяца по 5 минут всего лишь дыхательными упражнениями занимались, потом базовые упражнения по часу и гормональный баланс 30 минут. 2달쯤 돼서부터는 호흡 10분에서 15분 이상, 뇌유한 20분, 집중력 활쏘기 20분, 그 다음에 뇌건강 2단계 한 번씩 하고요. 수시로 호르몬 밸런스 프로그램을 했습니다. Ну, со второго месяца, получается, уже наши дыхательные практики увеличились на 10-15 минут, релаксация мозга 20 минут, концентрация 20 минут и здоровый мозг 1 и 2 по 10 минут. Затем гормональный баланс добавили. 이분은 훈련을 보통 2시간 정도 이상씩 하신 분이고요. Обычно ее тренировки до 2 часов, ну, получается, время тренировок до 2 часов и более затягивались. 만 3년이 지난 지금은 이분 같은 경우에는 지금 약은 갑상선약 반알 정도만 드시고 계십니다. И прошло 3 года с тех пор, как она начала тренироваться. Сейчас, кроме лекарства от, получается, зоба, и то там половиночку она принимает, другие лекарства не принимает. 스트레스를 굉장히 많이 받으신 분이었고요. У 지금도 нее 이제 в среде очень были сильные стрессы. 지금 화면을 보시면 훈련 전 후 뇌파가 있는데 이분은 И мы 심리적으로 видим 굉장히 ее, получается, получается, срез до тренировок и после тренировок. 심리적으로 억압된 감정이 많이 어릴 때부터 쌓여 있으신 분이었고요. Ну, имея всякие, получается, психические расстройства, связанные с травмами еще из детства, они долгое время у нее были, 그런 것들이 많이 개선되고 улучшились эти симптомы.
эти проявления. 그 지금은 어느 정도로 좋아졌나 하면 이분 같은 경우에는 지금 어렸을 때 기억들도 다 다시 올라와서 그분의 이제 감정 치유를 하고 있습니다. На данный момент состояние настолько улучшилось, что она помнит все события из детства и как раз сейчас проходит ну, терапию, ну, связанную с травмами из прошлого. 40년 전에 교통사고로 살짝 교통사고를 내고 도망친 적이 있었는데 그것이 무의식 속에 들어있는 것들이 다시 올라오고 Она вспоминает такие события, которые были 40-летней давности, когда она за рулем тоже вот, ну, была автокатастрофа, и она с места катастрофы, ну, с места аварии, получается, сбежала. И сейчас вот то, что осталось у нее на таком подсознательном уровне, на бессознательном, даже это вспоминает. 그분을 찾아서 교통사고 낸 거를 사과하고 다시 지불을 했습니다. Она нашла пострадавшего, извинилась перед ним и даже, ну, возместила компенсацию за соделанное. 지금은 너무 행복하게 살고 계시고요. Сейчас очень счастливо, ну, живет такой счастливой жизнью. 항암 치료 후에 머리가 하얀 흰머리였었는데 지금은 까맣게 전부 다 나고 새로 나고 있습니다. После химиотерапии, ну, после того, как вот лечение от рака у нее, после химиотерапии также все волосы, ну, получается, как поседели, а сейчас снова новые черные волосы выросли. 저만 생각하면 눈물이 난다는 분이에요. Когда я о ней думаю, вы знаете, у меня прям проступают слезы. 뇌파 사례 보시면은 기초율동 보면 훈련 전하고 훈련 후에 기초율동이 정확하게 이렇게 알파 블로킹이 푸크로 뜬 걸 볼 수가 있고요. Мы видим, да, в срезах до и после, как базовый ритм улучшился. 제가 생각해도 너무 대단한 사례였습니다. Для меня это очень большое достижение, очень хороший кейс. Да, мы видим левое полушарие и правое, у нее был разрыв 6 и 9 Гц. Сейчас оба полушария выровнялись, 8 Гц показывают оба полушария, и синхронность появилась. 세 번째 사례, 유방암 사례를 말씀드리고자 합니다. Еще один кейс, это тоже пациент с раком молочной железы. 52세 여자분이시고요. Женщина 52 лет. 유감암으로 병원에서 진단을 받고 3개월에서 6개월 정도밖에 살 수 없다는 그런 진단을 받았습니다. После того, как у нее выявили рак, ей дали, получается, заключение, что она может прожить только от 3 до 6 месяцев. 이분은 이제 수술을 안 하기로 결정하고 그다음부터 병원을 안 갔고요. Она приняла решение не делать операцию, и после этого она не посещала больницу. 우리 누로하모니와 기체조를 통해서 본인이 열심히 훈련을 했습니다. Но она занималась на тренажерах нейрогармонии и также физические упражнения очень усердно выполняла. 훈련 모드는 주의력을 했고요. Также занималась в режиме внимания. 호흡 훈련을 15분에서 30분 정도 Выполняла дыхательные практики от 15 до 30 минут. 뇌 한 10분, 뇌 건강 1, 2단계 1시간씩. Релаксацию мозга по 10 минут и здоровый мозг 1 и 2, получается, по часу. 그리고 월수금으로는 호르몬 밸런스 1시간 이상씩 훈련했습니다. И далее, получается, в понедельник, в среду и пятницу у нее была программа «Гормональный баланс». 교수님, 지금 질문이 있다고 하는데요. 네. 바로 해도 되나요? 아니면 끝나고 네. 하시려고요? 바로 하셔도 Можно 됩니다. сразу задать вопрос, если у вас есть, можете задать вопрос сразу. Здравствуйте, Александра, это Айнаш с Алматы. У меня, знаете, такой вопрос, 알마티에서 온 немножко 아이나씨랍니다. 질문이 있는데요. 네.
немножко отходит от методики нейрогармония, но это входит в тему реабилитации детей с аутизмом. Ну, так как мы как бы занимаемся этой реабилитацией, я хотела спросить у профессора, что она думает насчет того, что вот детям с аутизмом нужно работать с ЖКТ, с метаболизмом, там, с вирусной нагрузкой. Нужно ли пройти какой-то протокол, прежде чем проходить протокол нейрогармонии? Возымеет ли это эффект, либо нет смысла, скажем так? Давайте я задам вопрос. 교수님, 네. 이게 다른 질문인데요. 이제 본인은 자폐 아이들 센터를 운영장으로서 이제 여쭤보고 싶은 것은 그런 자폐 아이들에게는 뉴로 하모니도 하는데요. 근데 그 외에 이런 소화기 이제 훈련 아니면 어떤 재활 연습, 그다음에 그 외에 다른 어떤 치료 이런 것들은 함께 해야 되는 건가요? 아니면 뉴로 하모니만 그냥 하는 게 좋은가요? 아, 다른 어떤 네. 치료들도 동시에 받는 게 그냥 받는 게 좋은지요? 그러니까 AD 자폐 친구 같은 경우에는 이제 충동이 심한 아이들이 있어요. 그럴 Ну, 때는 знаете, 이제 тоже аутистические расстройства имеют разную степень. Тоже в зависимости от того, какая степень тяжести. 누르 하모니 위주로 훈련을 많이 하되 본인이 충동이 억제가 안 될 때는 그때는 이제 그럴 때는 이제 운동을 조금씩 이제 기체조라든지 아니면 뭐 몸을 흔드는 그런 운동요법을 좀 쓰는 것도 좋을 것 같습니다. Нужно наблюдать тоже за состоянием и за, ну, получается, степенью, да, тяжести болезни. Некоторым детям достаточно только заниматься до нейрогармонии, но некоторым детям совместно совмещать нужно с другими физическими упражнениями и другой реабилитацией. 훈련을 하기 전에 시작하기 전에 저 같은 경우에는 목 돌리기라든지 도리도리 운동법이라든지 그런 거를 먼저 하고 하면 뇌 혈류량이 많아져서 훈련의 효과가 훨씬 더 빠릅니다. Ну, я сама лично тоже дополнительные упражнения ввожу. Например, перед началом тренировок также, ну, с детьми с таким, получается, диагнозом делаю какие-то физические упражнения в виде вращения головы, когда, чтобы он сконцентрировался, чтобы прилив крови был, да, к мозгу. Ну, перед тем, как начать занятие, немножечко. 자폐 쪽 아이들 같은 경우에는 아무래도 본인이 감정 조절하기도 쉽지 않기 때문에 운동을 조금씩 Особенно у детей с аутизмом, они очень тяжело контролируют свои эмоции, и также нужен какой-то выплеск через, ну, спортивные упражнения, через физические упражнения. 그리고 장애 문제와 소화기 장애를 갖고 있기 때문에 항상 따뜻하게 해 주는 것이 아랫배를 따뜻하게 해 주는 것이 좋습니다. Но еще также у них есть нарушения с пищеварительным трактом, и тоже нужно, чтобы в тепле были ноги, в тепле тоже животик был всегда. Ну, тоже нужно контролировать и эти аспекты тоже. 그러니까 식사 후 최소한 30분 이후가 훈련 시간이 적당하고요. Ну, поначалу до 30 минут можно заниматься, кого подходит к ним. Это время, ну, до 30 минут начинать с этого момента. 자폐 친구 같은 경우에는 1시간 정도 앉아 있게 하는 것이 가장 중요합니다. Для детей с аутизмом очень тяжело, но очень важно ребенка усадить, чтобы он мог в течение часа заниматься. 처음에는 저희가 훈련을 시킬 때는 무릎 위에 올려놓고 Нам было вот вначале, ну, так сложно, что мы ребенка сажаем на колени первое время. 훈련을 하면서 앉아 있는 연습부터 시킵니다. То есть тренируем его, чтобы он тоже учился сидеть.
물론 처음에는 5분, 10분, 15분 이런 식으로 늘려갑니다. И 시간. начинали с 5 минут, потом 10 минут и до 15 минут время увеличивали. 그러면서 아이와 잘 소통하고 힘든 부분을 들어주고 위로해줘 가면서 그렇게 훈련을 시킵니다. То есть нужно находить такой контакт с ребенком, да, тоже понимать, что его беспокоит, какой у него дискомфорт, и постепенно, ну, таким образом уже тренировать. 또 질문이 있을까요? Если есть еще вопросы, можно еще задавать. Есть вопросы? Да, есть вопрос. 질문이 더 있습니다. 네. Добрый день. Задавайте, пожалуйста. Вот нейрогормония, аппарат, он чем-то схож с российским, да, аппаратом биоакустической коррекции. И здесь вот российские ученые говорят, что при нейрообратной связи есть рекомендация при СДВГ и ЗПРР, но они категорически не рекомендуют детям с тяжелой неврологией. То есть, что у них может быть, наоборот, откат назад при раздражении мозга, ну, при раздражающем сигнале мозга. И вот есть ли какие-то противопоказания у нейрогормонии для детей? 교수님, 이제 그 뉴로 호르몬이 이제 뉴로 피드백이잖아요. 그래서 네. 러시아에서도 바이오 어쿠스틱 치료법이 있나 봐요. 그런데 네. 러시아 이제 그 교수님들은 연구진들은 이런 자극이 뇌 자극이 오히려 자폐 아이들에게 그다음에 이제 아이들에게 안 좋다. 반대로 뇌를 자극을 하면 애들은 더 이제 심각해진다. 그런 얘기가 있길래, 교수님께서 이제 뉴로하모니를 이렇게 쓸 때, 그런 경우들이 있는지, 전혀 제가 보니까 저희는 부작용이 발표된 사례는 전혀 없고요. 그 이유는 부작용, 뇌에다가 자극을 주지 않습니다, 저희는. Ну, как уже говорилось, нейрогормония, она не дает никакие раздражители на мозг. Это и есть отличительная черта от 자폐 아이들은 как терапии, биоакустической терапии. 모든 자폐뿐만 아니라 모든 사람들이 저희가 뇌파를 측정해서 자기 조절 능력이라고 해서 인간이 각성시에 조절해내는 파장이 있는데 그것을 저희가 이제 휴식 파장과 그러니까 각성이 안 되는 주의력 파장, 그다음에 일할 때 나오는 우리가 베타파 파장이 있는데 그것을 측정해서 부족한 부분을 찾아내서 그것을 이제 뇌파 측정 용도로만 쓰는 거라서 프로그램이 돌아가면서 알려주는 거죠. 그게 잘못됐다라는 것을 알려주기 때문에 저희는 Уже знаете, нейрогормония, она, получается, не дает внешних раздражителей, но только замеряя, получается, биоволны, нейроволны, мы можем видеть нарушения, какие есть, и пороговые, получается, значения доводим до эталоновых с помощью своей же, получается, ну, внутренней силы, с помощью своих же волн. 여기가 카페숍이라서 너무 시끄러울 텐데 너무 죄송합니다. 제가 뒤로 이동해야 되는 건지 너무 시끄러운가요? 어떻게 하면 좋지? 자리를 좀 바꿔야 되는 건지. 자폐 같은 경우에는 주의력 모드라는 것이 있는데 그게 이제 각성시키는 파장이에요. 그래서 13에서 15Hz 파장을 이제 저희가 피드백하는 거고 자폐 아이들은 각성이 잘 안 되는 상태거든요. 그래서 각성이 잘 안 되다 보니까 눈은 뜨고 있지만 뇌는 각성이 안 되는 상태니까 아이들이 소리도 지르고 시선을 이제 그런 식으로 이제 자기가 표현하는 거거든요. 소리도 지르고 뭐 움직이기도 하고 하는 것들이 본능적으로 그걸 표현하는 것이고 떠오고자 하는 그런 본능적인 표현이에요. 그래서 저희가 각성 파장, ASMR 파장이 측정이 되면
컴퓨터 프로그램이 땡 소리를 내주면서 아, 너는 이것을 많이 만들어내야 해라고만 하는 것이지 저희가 뇌파를 특정하는 거지 뇌에다가 어떠한 자극도 주지 않습니다. Ну, еще раз повторюсь, мы не воздействия прямые на мозг не создаем. Получается, ребята с такими заключениями, они не могут выражать, да, получается, в поведении, как то, что другие могут, а мы одновременно снимая состояние, получается, видим, где проседает именно, какие волны у него сейчас неактивные, и способствуем тому, чтобы активизировать эти волны. Ну, то есть воздействие только одно, да? Нейрообратная связь. 그러면은 뉴로 피드백 말고는 다른 자극이 없다는 말씀이시죠? 뉴로 피드백 말고는 어떤 다른 자극은 없는 거죠? 뉴로 피드백만 있는 거죠? 네네네. 어떠한 자극도 없고 저희는 자극이 있을 수가 없는 게 뇌파 측정만 하는 거고요. 측정을 했을 때 이제 필요한 훈련 모두 파장이 나왔을 때는 컴퓨터 프로그램 땡 소리를 내주면서 알려주는 거죠. 아, 니는 이것을 만들어내야 돼라고 알려주면 우리 뇌는 그걸 땡 소리를 굉장히 기쁜 소리로 들어요. 잘하고 있어, 잘하고 있어 이런 소리로 들을 수 있습니다. Тут получается коррекция за счет нейрообратной связи, когда вы тоже знаете, да, происходят нужные волны, когда ловятся, тогда идет звук, и этот звук, он с помощью этого звука идет коррекция. 지금까지 박사님 데이터가 10만 건 이상의 데이터가 있고요. 저도 지금 10,000 건 정도의 뇌파를 측정했고 사례를 내는데 아직까지 한 번도 부작용이 있는 사례는 없습니다. Ну, я лично сама уже работала с 10 тысячами пациентов, вернее, засняла 10 тысяч диагностик, и на своей практике видела, что нет, получается, нету нарушений, никаких откатов и побочных эффектов. 그리고 저희 회사에서 지금 25년 된 회사고요. 수많은 분들이 뇌파를 측정하고 그것을 이용해서 ADHD나 자폐부터 시작해서 치매에 이르기까지 모든 분들의 적응을 하고 있고요. 저 같은 경우에는 그러니까 식물인간 상태에 있는 분도 지금 누르하모를 통해서 지금 현대의학에서 어쩔 수 없는 부분이었는데 그분도 깨어났거든요. В моей практике были очень сложные кейсы, и даже был кейс, когда человек находился, ну, в коме, он был человеком, овощем, и тоже пришел в себя. Ну, хорошо, спасибо за ответ. 감사합니다. 됐습니까요? 네, 그 다음 넘어가도록 하겠습니다. Если ответы, скажите, вопросы. Давайте к следующему перейдем. 유방암 사례 아까 말씀드렸죠. 훈련 전 뇌파, 좌측 뇌파 보시면은 굉장히 이렇게 뇌파가 이렇게 충동적으로 이렇게 떠 있습니다. 세기도 굉장히 강하고요. 폐안 시에 눈을 감았을 때. 훈련 후에 이렇게 Здесь какая большая разница тоже у пациента, который до и после. И у него, получается, до были тоже психические расстройства и неспокойствие. Да, были беспокойства и проблемы были, ну, нарушения именно когнитивные, также мы можем увидеть. 훈련 후에 지금 6개월 정도 경과한 뇌파고요. 6 아직도 месяцев 완전히 занимались. 완치 사례를 받지는 않았습니다만은 저도 너무 놀란 그런 사례입니다. 근데 지금 그분이 Конечно, еще 지금 컨디션이 너무 좋아지셨고요.
호전 Неполное, да, 반응이 восстановление, но все равно я сама удивляюсь, какие большие изменения вот мы видим даже визуально. 그래서 호전 반응이 굉장히 심하게 나온 사례인데요. 저도 이제 깜짝 놀란 그런 사례입니다. 호전 Было 반응이 이렇게 유방이라는 것이 보통 상체에 이렇게 돼 있고 우리가 팔하고 팔 쪽, 손하고 팔 쪽하고 연결이 되어 있는데 이게 이제 우리가 그 쇄골이라든지 견갑이라든지 겨드랑이 밑에 이거는 팔 어깨하고 연관이 많이 있어서 그런지 호전 반응이 이렇게 팔하고 손등으로 이렇게 많이 이렇게 호전 반응이 나왔습니다. У нее были, видите, из-за того, что у нее рак молочной железы, ну, наряду с этим другие были нарушения. Но, скорее всего, это связано с тем, что слабый иммунитет был, который привел, да, к этому. И вот у нее появлялись вот такие вот, не воспаления, а как высыпания, да, особенно с внешней стороны руки, вот с той стороны, где была раковая опухоль. 물론 이분은 우리 누르 하모니만 하는 것은 아니고요. 숯가마 찜질방에서 누르 하모니를 했습니다. Она не только занималась нейрогармонией, но параллельно также вот процедуры, которые, ну, на руку тоже нужно использовать, вместе использовала. 아직까지는 병원에 가서 진단받지는 않았고요. 요런 호전 반응이 나오고 있는데 얼굴색이 너무나도 많이 밝아졌고 검은틱틱한 그런 피부 톤이 굉장히 혈색이 돌면서 완전히 바뀌었습니다. Но сейчас уже не только руки, вообще в целом кожа у нее такого, знаете, цвета, здорового цвета, и улучшения видны прям невооруженным взглядом. 지금까지 세 분의 사례 발표를 했는데요. 아이들을 하시는 분이었으면 제가 아이들 사례를 갖고 왔을 텐데 그걸 잘 몰랐고요. 저희는 누르 Я не 하모니로 знала, что 부작용 здесь 없이 много кто тренирует детей, а то бы я бы именно кейсы, которые с детьми бы вам рассказала. 저는 원래 자연 치유를 하는 사람이고요. 누르 하모니가 부작용이 없이 자연 치유가 가능하다고 해서 제가 누르 하모니를 택했고 Ну, я 누르 вообще сама 하모니 реабилитолог и всегда была за естественное восстановление организма. И когда столкнулась с нейрогармонией, я поняла, что здесь такой и есть принцип, да, естественного восстановления. 우리 몸은 뇌와 신경과 Наш 호르몬을 мозг 통해서 몸을 조절하기 때문에 뇌의 сам регулирует наши функции. 두뇌의 스스로의 치유 능력을 높여주면 우리 몸은 뇌가 잘 관리할 것이다라는 저는 생각을 가지고 타나톡스에 들어왔습니다. Я так считаю, что если мы именно функции мозга, да, мозговой деятельности приведем в норму, то и весь наш организм будет восстанавливаться. 9년 동안에 많은 사례들을 냈는데요. 어떠한 더 많은 사례들이 나올까 굉장히 호기심이 더 많아지고 За 9 лет 자가면역 기전을 바꾸게 работы очень много было у меня хороших кейсов. Даже кейсы были связаны с аутоиммунными заболеваниями. Поэтому сейчас уже тренируя других, у меня много ожиданий, да, какие еще будут восстановления. 자가 면역 질환도 많이 좋아지는 사례들을 굉장히 많이 저는 접하고 있습니다. У меня вот в моей практике были много людей, которые восстановились от аутоиммунных болезней, исцелились. 우리 누누 하모니가 어느 만큼 가능할까 하는 그런 호기심도 많이 생기고 여러 분야의 힘든 분들을 제가 많이 하려고 노력하고 있습니다. Мне самой очень интересно, да, вот до какого уровня может мозг восстанавливать людей. И сама в этом участвуя, все с большим интересом изучаю эту сферу. 지금부터 질문을 받도록 하겠습니다.
Ну, давайте тогда будем дальше вопросы и ответы разбирать. Вопросы есть еще у нас? 어떠한 질문도 괜찮습니다. У Да, меня есть, любые вопросы. я не знаю, Если вопрос или нет, какие противопоказания есть для применения нейрогормонии? 그러면은 유로하모니 이제 사용에 있어서 쓰면은 안 되는 어떤 경우들이 있을 텐데 언제 유로하모니를 치료하면은 안 되는지 알려주실 수 있어요? 아, 훈련을 하면 안 되는 시간 그러니까 말씀하시는 안 되는 어떤 상황이 아, 있잖아요. 뭐 잠을 잘 때는 안 되고요. 아니 잠을 그러니까 잘 때는 누르하면을 하시면 없으면 안 됩니다. 그리고 아니 식사 후 30분 이후 그런 아, 거보다 그러니까 네. 뭐 네. 의료적으로 쓰면은 안 되는 상황들은 있어요? 의료적으로 쓰면은 안 되는 상황? 간질 환자라든지 뭐 이렇게 쓰면은 진짜로 안 되는 그런 특별한 거는 유로하모니 저는 안 되는 없는 걸로 알고 있고요. 저희가 이거를 뭐 뇌에다가 자극을 주는 것이 아니라서 아직까지는 이런 분은 쓰면 안 된다는 건 아직 한 번도 들어본 적이 없습니다, 저도. Ну, вот сама лично я вижу, что нету ну, как, что не было ни одного случая, когда что-то обострилось или ухудшилось, поэтому противопоказаний к применению нейрогормоний как таковых прям конкретных нет. 질문의 내용을 제가 들었을 때 파동을 일으키는 그런 기계들이라든가 이런 것들은 이제 심장 박동기나 아니면 뇌에 이제 어떠한 파동에 대한 부분을 이제 기계를 심었을 때는 안 된다라고 알려져 있는데 저희는 파동을 넣어주는 Я 것이 поняла 아닙니다. ваш вопрос, потому что когда работаешь с какими-то электрическими приборами, с электрическими волнами, то, конечно, там есть и противопоказания, и также в некоторых случаях там с эпилептическими болезнями, да, с деятельностью, электрической активностью мозга, когда связано, запрещено или противопоказано. В нашем случае это не такое лечение, поэтому нет противопоказаний. 그저 저희는 뇌파 측정하는 것밖에 없기 때문에 측정해서 컴퓨터 프로그램을 통해서 알려주는 것밖에 없기 때문에 저희는 부작용이 없어서 어떠한 분도 훈련하면 안 된다라는 분은 저는 없는 걸로 알고 있고요. 이제 5살 정상 아이들은 이제 보통 이제 저희가 한 5살 정도부터 훈련을 하면 된다라고 알려져 있고 정상 Единственное, 아이가 то, что 아닌 발달 дети старше 4 лет, получается, да, вот они могут заниматься до 4 лет, еще неразвитый мозг, ну, неразвитость есть. 발달 장애 아이들이나 자폐나 이런 발육이 느린 아이들은 어릴 때도 괜찮다고 저는 저희 Но 박사님께 들었습니다. дети, у которых есть заболевания, такие как аутизм, СДВГ и другие развития когнитивные, с ними можно заниматься и с раннего возраста. Спасибо большое. Допустим, если у ребенка есть температура, ну там 37,5, можно ли в таком случае делать? 그러면은 열이 날 때, 뭐 아이가 열이 나는데 네. 37.8도 이렇게 일 네. 때, 이때는 해도 되나요? 그럴 때는 휴식 모드로 알파파 모드로 В таком случае релаксацию нужно ставить, чтобы ребенок расслабился. 뇌 건강 1단계라는 프로그램이 있습니다. И есть также программа «Здоровый мозг» номер 1, ее нужно будет. 네. 먼저 우선 이제 미지근한 물로 아이를 닦으시고 닦으면서 훈련을 시키면서 그걸 닦아주시면 빠르게 아마 회복이 될 겁니다. 제 Ну, 사례입니다.
Когда у нас были случаи, дети с температурой, тоже параллельно делала такой компресс, да, из воды, растирание, и все равно мы занимались. 그리고 아이들은 장에 가스가 많이 차도 열이 위로 올라갈 수 있기 때문에 Бывает 그럴 так, что 때는 температура повышается у детей, когда у них скапливаются газы, ну, в кишечнике. 음식 조절을 하는 것이 좋습니다. Тут тоже нужно наблюдать, от чего это произошло. От какой-то еды лучше воздерживаться, нежели от тренировок. У меня вопрос такой. В протоколах тренировках, допустим, дается релаксация 20 минут, а у нас несколько программ по релаксации. Это нужно в произвольном порядке выбрать или нужно идти там сначала 1, потом 2, потом 3, вот как их выбирать? 네, 교수님, 우리가 이완 훈련에 있어서 이제 프로그램이 많잖아요. 네, 다양하잖아요. 그러면 네. 그냥 아무거나 써도 돼요? 아니면은 뭐 뭐 숟가락, 뭐 이렇게 쓰는 게 좋아요? 네, 그렇지 않습니다. 이완 훈련이 많은데 1단계 프로그램 누러 헬스 1단계에 들어가 있는 프로그램 이완 훈련은 숟가락이라고 있는데요. 숟가락 같은 경우는 신경망을 발달시켜 주는 훈련입니다. 그거는. 뇌이완을 시키면서 신경망을 발달시켜 주는 훈련이고 명상에 들어가 있는 뇌건강 1단계와 2단계는 이완을 시켜 주긴 하지만 뇌에서 몸으로 내려오는 그런 기후 훈련, 에너지 훈련입니다. 그래서 Ну, 신경망을 вообще, 발달시켜야 это 되는 все 상황이 программы на релаксацию, они тоже имеют свои режимы. Например, ложка, она не только релаксирует, она также работает над развитием сети, нейронной сети. Например, программа релаксация, где идет медитация, она рассчитана на расслабление и отключение префронтальной коры. 누르헬스 1에 들어가 있는 프로그램 중에 호흡과 뇌이완 훈련, 그 다음에 활쏘기가 들어있는 집중력 훈련은 뇌를 최적화로 만들어주는 훈련입니다. 근데 그게 이완이 아니잖아요. 이제 그 집중 따르는 거잖아요. 그러니까 그러니까 숟가락은 이완약을 이완 훈련이고요. 네. 뇌를 이완시켜주면서 신경망을 발달시켜주는 훈련이고 활쏘기는 이제 우리가 운동신경을 발달시켜주는 훈련이에요. 그래서 그 세 가지는 뇌를 최적화로 만들어주는 훈련입니다. 그건 집중력되고 이완은 아닌 것 같은데요. 그 활 쏘는 거는 그 위에 아니, 내 그게 아니고 이완만 물어보더라고요. 네? 이완에 대해서만 물어봐요. 이완 이완에 프로그램 대해서 여쭤봤는데 이완이라는 게 뇌를 이완시키는 거는 누라 헬스 1에 들어있는 그 숟가락과 폭죽 터뜨리기 그것이고 그리고 뇌건강 1단계, 2단계 이런 것들은 이제 우리가 몸도 같이 이완시켜주는 그런 프로그램이죠. 에너지 훈련이에요. 이해가 되셨을까요? 아니에요. 질문은 네. 그거였어요. 그 뇌이완 관련된 프로그램들을 아무거나 그냥 써도 무관한지요? 아니면은 딱 정해서 써야 되는 건지요? 근데 지금 다른 프로그램도 이완이 된다 하시는 것 같은데 저 어떻게 전달하면 될지 이해를 못했어요. 그래서 지금 그 누르하모니 브레인 헬스 1에 들어있는 프로그램 중에 숟가락과 그러니까 폭죽 터뜨리기가 있는데 그 두 개가 뇌이완 훈련입니다. 그 두 가지 중에 그 외에 하시면 되고요. 꽃도 있고 그다음에 또 뭐 있잖아요. 그 뭐 비행기 같은 것도 있고요. 그러니까 컴퓨터에서 쓰는 아, 거를 지금 얘기하는 것 같아요. 프로그램을 안드로이드이 아니고 지금 PC 프로그램을 사용하고 계시는 건가요? 네, 네. 네. 그걸 물으시는군요. 저는 다른 그 안드로이드 프로그램 Профессор не поняла вопроса, она подумала, что у нас есть релаксация, режим, есть концентрация, и в режиме релаксации можно делать разные упражнения, даже на концентрацию. Это нам понятно, вы спросили именно
те программы, которые за них отвечают, в компьютере вот разные, от ложки начиная до цветочка, можно ли их использовать хаотично или использовать нужно по порядку, правильно Да, был да, вопрос? да, да. 네네, 맞아요. 그 컴퓨터에 있는 뭐 숟가락 이것저것 다 그냥 다 네. 레이완인데 아무거나 써도 된다고 그렇게 우리 배워왔거든요. 아, 네. 아무거나 쓰셔도 되고요. 사에 있는 제일 그 우측에 있는 프로그램이 가장 쉽고요. 숟가락이 가장 어렵습니다. 그래서 쉬운 거 순서대로 하셔도 되고 나는 어려워도 할 수 있으면은 숟가락만 하시면 훈련 효과가 좀 더 빠르게 아마 나타날 겁니다. Да, сами программы, которые есть на релаксацию, от ложки начиная все программы, они все за релаксацию отвечают. Можно использовать любую из них. Но по своему опыту я видела, что ложка– это наисложнейшая тренировка, потому что она наиболее сложная, дает результаты наисложнейшие. Тяжело по ней заниматься. Поэтому можно начать с правой стороны. Там цветы, что там еще у нас, другие, и наоборот к тренировке ложки потом прийти. 이한 훈련 Все 같은 경우에 понятно. Мгм, спасибо. Здесь конкретно я могу привести пример. Сейчас у нас мальчик тренируется по нейродиагностике, у него вышло бета низкое, нужно нам тренировать. И в протоколе тренировок написано релаксация 10 минут, а на релаксацию 4 программы. Вот я и спрашиваю, мы можем произвольно выбирать 왜 или по порядку? 물어봤냐면요. 지금 구체적으로 어떤 아이가 왔어요, 우리에게. 그래서 로우 베타로 이제 훈련을 시켜야 돼요. 뭐 네. 프로토콜이 로우 베타인데, 근데 이제 처음에는 이완이 있잖아요. 그래서 네. 이완은 10분. 근데 그 10분 안에 여러 가지를 그 프로그램을 해도 되는 건지 아니면 뭐 숟가락 하나만 10분 동안 해야 하는지 그거를 몰라서요. 그래서 네. 여쭤봤습니다. 자, 이한 훈련 같은 경우에는 보통 이제 선택이 필요한 상태예요. 이한 훈련은 우리가 뇌간 망상체에 있는 확산 조절기를 통해 가지고 신경망을 통해서 이제 신경망을 발달시켜주는 훈련이에요. 그래서 가장 쉬운 거는 이제 꽃인데 꽃은 그러려면 이제 우리가 신경망을 발달시키려 하면 대뇌로 정보가 들어와야 돼요. 감각 정보가. 그래서 선택을 해야 되는데 두 번의 선택을 거쳐야지만 되거든요. 근데 이제 숟가락 같은 경우에는 그러니까 화면이 굉장히 단조롭기 때문에 선택하는 게 쉽지 않고 꽃 같은 경우에는 화면이 점점 이렇게 바뀌기 때문에 장면들이 선택하기가 쉬워요. 그래서 훈련의 쉬운 거는 이제 4단계 Почему она 분류가 되어 назвала 있고 ложку сложной? Потому что там, например, вот сама ложка, она развивает сеть, нейронную сеть. Но в отличие от, например, других визуальных программ, таких как распустился цветок или какие-то там изображения поменялись, там нет таких визуальных, получается, раздражителей. И поэтому сложно только, одной ложкой, да, вот настроиться и заниматься, но она именно на развитие нейронной сети, эта программа, да, больше активна, получается. 그래서 아이가 좋아하는 거를 찾아서 하는 게 제일 좋습니다. Поэтому вы смотрите по ребенку и по его предпочтениям и ставьте то, на что он больше всего реагирует. Из этих 4 программ. Все, А очень еще, спасибо большое. 네, 감사합니다. еще вот как раз вы говорите про ложку, спрошу, во время вот этих тренировок обязательно ли ребенку вот фокусироваться и смотреть на экран пристально? Потому что очень тяжело усадить, и отвлекается ребенок. 숟가락 관련해서 말씀하시니까 아이가 꼭 반드시 그 스크린 모니터를 보아야 되나요? 아니면은 좀 집중을 안 해도 다른 데를 이렇게 보아도 되는 건지요? 원칙하면 이제 화면을 집중을 해야 되거든요. По правилам нужно, чтобы, конечно, концентрировался человек. 그래서 아이들은 아무래도 숟가락보다는 화면이 여러 개가 자꾸 바뀌고 하는 걸로
하면 더 И 좋고요. поэтому детям трудно смотреть на ложку, которая ничего особенного с ней не происходит. Они хотят, да, для того, чтобы, ну, как чтобы ребенок сконцентрировался и смотрел вот на экран, то можно поставить ну, цветы или другие какие-то визуальные, получается, программы. А еще такой вопрос. Вот каждый раз в этих тренировках разный результат. Вот, допустим, закрепляющие упражнения, да, когда едут на машине. Вот ребенок может один день 6 кругов наездить, а другой день раз у него 2 или 3 круга всего. От чего это зависит? 교수님, 이제 보니까 아이들은 그때그때마다 다르더라고요. 그러니까 예를 들면은 뇌균형, 그 자동차 타는 경주, 또 하루는 하면은 뭐 6바퀴를 도는데 하루는 2바퀴밖에 안 돌더라고요. 그 다르더라고요. 그래서 뭐 때문에 그렇게 다른가요? 자운의 균형을 말씀하시는 거죠, 지금. 네, 네. 아, 자운의 균형은 훈련한 결과에 따라서 자운의 균형을 맞추는 건데 무슨 뜻인가 하면 훈련 모드가 베타파 있는 친구들은 장안의 우선 훈련이에요. 그리고 훈련 모드가 주의력 훈련 모드인 사람은 운의 우선 훈련 모드입니다. 그래서 훈련을 하고 난 다음에 필히 자운의 균형을 해줘야지 균형이 맞거든요. 근데 네. 그날의 컨디션과 기분에 따라서 이게 빠르게 갈 수도 있고 느리게 갈 수도 있는 상황입니다. Ну, вот эти программы на баланс мозга, они тоже там зависят от состояния, как занимался ребенок. Но у нас, например, есть программа именно, которая отдельно, не как вот в конце идет как баланс мозга, а просто отдельно машины, когда вот едет рейсинг, это получается именно на развитие левого полушария. Есть также программа тоже, которая балансирует, но на развитие правого полушария. 아까 좌뇌 어떤 프로그램이었고 우뇌 어떤 프로그램이었는지 한번 다시 말씀해 주실 수 있어요? 네, 잘못 들었어요. 베타파는 자안의 우선 훈련이고요. Смотрите, если у нас по протоколу бета, низкая бета, то тогда тренируется левое полушарие. 그래서 훈련이 끝나면 꼭 자운의 균형 훈련을 해줘야 합니다. И обязательно, конечно, после окончания программы нужно баланс левого и правого полушария провести. 그러면 А 우뇌는 если для 어떤 протокола 프로그램이었어요? СМР, тогда какое полушарие развивается? SMR일 때 어떤 뇌가 활성화가 되나요? SMR 뇌는 우선 훈련이긴 하지만 SMR 같은 경우는 저희가 이제 각성 파장이거든요. 면역이 떨어지거나 이제 자폐나 발달 장애나 이런 이제 СМР в основном это на сенсомоторные волны, чтобы помочь детям, ну и вообще человеку, у которого СДВГ, у которого аутизм, да, получается СМР это именно волны в целом, которые, я вот не поняла этого слова, они способствуют не на именно какие-то полушария, сейчас, извините, я попрошу, чтобы она уточнила. 그 각성에 대해서 한 번 더 설명해 주실 수 있어요? 제가 이게 전달이 약한가 봐요. 네. 파장은 13Hz에서 15Hz 휴식과 베타파 우리가 일하는 과정 중간에 있는 파장으로서 이제 베리 스터먼이라는 박사님이 개발하신 그런 파장이고요. СМР это волны, которые профессор Беринстон выявил. Они, получается, между, да, получается, как бета и также верхними волнами находятся. 그러니까 수면과 중간 단계에 있는 거죠. 그래서 뇌를 Они, 각성시키는 получается, 역할을 합니다. между волнами, поэтому 그래서 각성이 필요하신 분, 자폐나 발달 장애나 발육이 느리거나 또 это 퇴행이 돼서 внимание, кому нужно внимание, да, это те, у кого развитие слабое, именно в целом физическое, слабый иммунитет, плюс умственное, да, развитие слабое, кому нужно именно на внимание упражнения, поэтому в этом режиме, в режиме СМР тренировки идут. А в режиме СМР закрепляющая все равно же остается кар-рейсинг? 그래도 SMR
레이스로도 훈련에도 끝나면은 그 레이싱으로 좌우 균형을 네, 하시게 해 되는 주셔야 거예요. 됩니다. Да, нужно обязательно сделать такое закрепление в Да, конце. мы в конце ее всегда делаем. 항상 하는데 근데 그때그때 다르니까 이게 컨디션에 따라서 그리고 훈련에 따라서 다르다는 말씀이시죠? 네, 컨디션에 따라도 다르고 아이가 그날 저희가 아이가 기분이 나빠버리면 훈련 효과가 뇌가 하기 싫다는 얘기잖아요. 그러면 훈련 효과가 좀 Да, 줄겠죠. верно. После всех программ они есть, и закрепление на левый баланс лево-правого полушария отличается, ну, что бывает, что иногда хороший результат, иногда плохой от состояния ребенка, да, и, ну, от состояния пациента, как он тренировался, как он себя сейчас чувствует. Бывает, что дети вообще, ну, не настроены заниматься, и поэтому тоже не идет, как бы тренировка не идет должным образом. 좌우의 균형 훈련은 그냥 5분 동안 하는 거라서 그런 그 훈련한 결과에 대한 부분을 좌우를 맞춰주는 거라서 균형을 맞추는 거라서 그걸 신경을 안 쓰셔도 됩니다. 그러니까 해야 되는데 신경 쓰지는 마세요. 네, 그죠? 그냥 뭐 이렇게 열심히 그걸 쳐다본다거나 그렇게 안 하셔도 되고요. 그냥 가만히 앉아만 То 있으면 есть это программа, которую обязательно нужно выполнять, но не нужно на ней прям вам зацикливаться и концентрироваться, да, что вот в один момент она хорошо идет, в один момент плохо. Как бы это сама не суть в том, насколько хорошо тренировка идет, суть в том, что после всей тренировки идет закрепление, да, и в течение 5 минут нужно, ну, как сбалансировать, да, все получается. Произойдет такой баланс. 프로그램이 알아서 하는 겁니다. 그거는. Сама программа, она сама как способствует балансированию. И не в зависимости от того, насколько человек помогает этой программе, сконцентрирован он сейчас или нет, получается. Хорошо, спасибо. А вот программа Brain Play пока нам, значит, не начинать, да? 그리고 또 여쭤보고 싶은 건 브레인 플레이 프로그램 아직 우리가 시작을 안 했거든요. 그걸 아직은 그냥 안 하는 게 나아요. 기본에 충실하시는 게 좋고요. 근데 저희는 이제 훈련을 잘 했을 때 보상의 의미로 하나씩 해주는 그런 프로그램입니다. Ее после того, как вы первую и вторую вы закончите, к ней переходим, но иногда мы включаем как поощрение, что вот вы позанимались, и как бы для поощрения я все равно иногда включаю тоже. Хорошо, спасибо, что сказали. А еще вот 감사합니다. такая просьба, вот исходя из вашего опыта, вы могли бы тогда нам вот дать описание каждой программы? Вот там вы говорите, где-то нужно префронтальную кору отключить, где-то закрепить, вот более подробно, чтобы мы знали. Ну, на каждую программу такое 선생님, короткое описание. 네. 그 교수님의 이제 경험상 이제 프로그램들이 많잖아요. 그래서 어떤 프로그램이 뭐에 대한 프로그램이다, 뭐에 대한 프로그램이다. 이제 교수님께서 한 번 다시 우리에게 말씀해 주시면은 저희가 그걸 이제 각성을 할게요. 네, 알겠습니다. 일단 그러면 제가 요거는 중지를 하고요. 프로그램을 제가 Я сейчас 실행을 시켜서 тогда 한번 отключу 보여드릴게요. экран с презентацией и включу саму программу. Вам покажу через программу. Да, нам надо зафиксировать, наверное, да? Записать себе. 혹시
사회자님, 저희 프로그램 지금 보이신가요? 안 보이시죠? 아니에요, 안 보여요. 네, 안 보입니다. 잠깐만요. 그러면 화면 공유가 안 되는데. 화면이 보이실까요, 이제? 네, 보입니다. 네. 네. 이 프로그램은 훈련 모드를 정할 때 쓰는 프로그램입니다. Значит, вот это первое, когда мы выбираем программы, да, получается, протокол. 브레인 헬스라는 프로그램이고요. Далее заходим в Brain Health программа. 여기에 들어가 있는 프로그램은 이제 기본 프로그램이라고 생각하시면 되고요. Здесь 가장 먼저 наши базовые, да, программы, находятся самые базовые программы. 처음에 훈련을 할 때는 호흡 훈련을 5분에서 10분 정도 해주시고요. Первая программа идет дыхательные упражнения от 5 до 10 минут. 기본 훈련 같은 경우에는 처음에 하시는 분들은 기본 훈련 위주로 좀 하시는 게 좋습니다. Затем идет базовая, получается, программа. Те особенно, которые только начинают заниматься, нужно обязательно с базовых программ начинать. 뇌도 적응하는 기간이 필요하거든요. Потому что нужно настроить мозг, чтобы он тоже, ну, привык, адаптировался. 그러니까 아이들은 기본 훈련을 틀어놓고 한 시간 정도 앉아있는 연습을 시키기도 하고, 어르신들은 이제 한 달 동안 프로그램도 익히기 전에 이제 편안하게 할 수 있는 그런 프로그램입니다. В течение особенно первого месяца, как для детей, так и для стариков, это базовая программа, она вот помогает настроить мозг на остальные тренировки. 이 프로그램은 청각 훈련이므로 땡소리만 들으면 되고 화면을 안 봐도 됩니다. Эта программа, ну, как бы она, получается, ее слышим, да, звуком, через звук, поэтому можно заниматься другими делами и слушать. Просто это тренировка, да, слушать. 튼튼 뇌 훈련이고요. А далее уже на укрепление мозга идет, здоровый мозг. 뇌 이완 훈련이 1단계, 2단계, 3단계, 4단계가 있는데 4단계가 가장 쉽고 그 다음에 3단계, 2단계, 1단계가 가장 어렵습니다. Я уже говорила, что четвертая самая сложная, а самая первая легкая получается. 어른이라면 본인이 좋아하는 프로그램을 하면 제일 좋을 것 같고요. 어른이라면 숟가락 1단계를 가장 많이 하게끔 하고, 아이들은 본인이 더 좋아하는 거를 한번 하고 난 다음에 요 뇌이완 1단계 Взрослые могут начинать с ложки, а дети с крайней, да, сначала с нее начинают, и потом возвращаются. 그다음에 집중력 훈련이고요. 이거는 신경망을 발달시켜주는 운동신경을 발달시켜주는 훈련입니다. 그래서 운동신경에 문제가 있거나 Следующее идет на концентрацию, которая помогает именно физическому развитию, да, на какие-то телесные, получается, также мышечные, тренировки именно на такие аспекты. 그래서 뇌를 최적화시켜주는 프로그램은 호흡 훈련과 뇌이완 훈련과 집중력 훈련 이 세 가지입니다. Поэтому самые основные программы это базовые, затем релаксация, концентрация. 그리고 요거는 기억력 훈련이고요. 기억력 훈련은
내의완과 스크린, 집중력 훈련이 선생님 잘 스크린이 됐을 안 때면 보여요. 그냥 첫 번째 스크린만 나오거든요, 지금. 네? 그러니까 스크린에는 메인 화면만 나오는데 프로그램이 안 보여요. 안 계속 보여요, 프로그램이요? 로드가 되고 시켜야 돼, 있어요. 지금. 아, 프로그램이 지금 안 보이신다는 거죠? 네, 저희 프로그램이 메인 안 보여요. 프로그램만 보이시죠? Да. Ну, 아, у нас на экране сейчас не выводится то, что показывает профессор по каждой программе, только выводится общая картинка. Вы знаете, я думаю, что вопросы, связанные с программами, ну, мы же уже много на них останавливались, а вот именно, может быть, какие-то есть вопросы не по программам, а вот что-то из опыта, или как вы думаете, чтобы тоже нам и время у профессора не занимать, и самим тоже как бы такие более получить знания. Ну, это ценный, да, у нас сейчас получается спикер. Мы можем друг у друга узнать еще раз о программах. Как вы думаете? Или продолжим? Ну, то есть сейчас профессор по программам дает только общие сведения, Ну, поэтому наверное, пусть продолжит профессор по кейсам. по кейсам. 제가 얘기하기를 프로그램은 우리가 서로 물어볼 수도 있고 전에도 많이 공부했잖아요. 근데 정말 네. 교수님이 귀한 시간 내셨잖아요. 귀한 경험과 지식을 전하실 수 있잖아요. 그래서 네. 그런 질문 좀 더 우리가 계실 때 이제 물어보면 어떨까요? 네, 네. 여쭤봤어요. 예. 네. 그래서 케이스 관련해서 네. 그러니까 계속 이어서 말씀하시면은 어떨까 하던데요. 시간은 괜찮으신가요? 예, 저는 괜찮습니다. 네. 어떤 Ну, 걸 말씀해 달라고 что 다시 한번 именно вы хотите узнать? Можете задать вопрос? 어떤 걸 말씀해 달라는지 다시 한 번만 말씀해 주세요. 그럼 케이스 전반적으로 말씀해달라고 하는 것 같은데요. 아, 전반적인 훈련 프로그램에 대한 어떻게 훈련하면 되는지 이거를 말씀하시는 거죠. Вы хотели по программам, ну, Саним говорит, что он может продолжить, у нее есть время, может по программам. Если хотите по кейсам, можно Хорошо. по Просто кейсам. я думала, что у нее есть кейс, и она хочет свое что-то продолжить. Хорошо. 케이스 관련해서 하시면은 또 좋고요. 아니면은 그냥 이어서 하셔도 되고요. 아, 네. 좋다고 하네요. 네. 아까 전에 호흡 훈련이랑 요거 뇌건강 이완 훈련이랑 집중력 훈련은 세 가지가 뇌를 최적화로 만들어주는 거예요. 다시 한번 뇌 이완 단계, 그다음에 집중력, 그다음에 예, 요거. Вот эта программа, которая на концентрацию, потом ложка, это программы, которые активизируют мозг. 그래서 아이들은 대부분은 이제 숟가락과 호흡과 요 뇌이완 훈련과 집중력 훈련을 많이 하시면은 아이들은 공부도 잘하고 할 수 있습니다. Вот эти программы, ну, включая цветок, они очень хороши как для детей, так и для взрослых. Академическую способность тоже повышают. 여기 있는 요 기억력 프로그램은 기억력을 올려주는 프로그램이고요. Следующая программа на память, она укрепляет память. 요거는 이제 사고력 훈련이라고 해서 전두엽이라든지 두정엽이라든지 Это программа на логическое мышление. Вот здесь она именно, получается, передняя доля, да, лобная доля задействованы. 사고력을 높여주는 훈련이고 Логику развивает логику. 뇌건강 1단계와 2단계 요거 명상 훈련은 요거는 이제 에너지 훈련인데 Вот, например, здоровый мозг 1 и здоровый мозг 2 это программы, которые повышают энергию. 뇌 전체에 화가 나거나 긴장하거나 피로라든지 В целом 스트레스 успокаивает, да, получается, мозг, если он перенапряжен, если стрессовое состояние какое-то или человек в гневе. 수송 하강을 시켜주면서
Ну, через медитацию происходит такое успокоение. 몸의 기운을 정상 상태로 조절해주는 프로그램. И также энергию, получается, по всему телу распределяет гармонично, ну, как сбалансированно распределяет энергию по телу. 그래서 몸과 마음을 편안하게 해주고 Она успокаивает, эта программа, мозг и, ну, и внутреннее состояние тела 피로도 и 풀어주고 внутреннее состояние, затем усталость снимает 혈압을 낮춰주는 역할을 합니다. и также давление восстанавливает, снижает. 또 2단계는 1단계가 어려우신 분들이 2단계를 하시면 좋은데요. 요건 이제 명상 Некоторым 프로그램 сложно здоровый мозг один, для некоторых сложно дается, потому что там без объяснений просто, да, вот действия, а во второй части именно с комментариями, да, идет программа. 뇌건강 1단계와 2단계는 우리 뇌의 특성을 이용한 프로그램인데요. Эти две программы, они на основе, получается, особенностей мозга были вот именно специальная, да, программа разработанная. 상상치료요법과 자기체면요법이 들어가 있는 프로그램입니다. Там две, получается, ну, программы, да. Одна это вот как самогипноз, тоже, да, идет, и второе визуализация. 특히 몸이 불편하거나 이제 소화가 잘 안 되시거나 순환이 잘 안 되시는 분들을 У 하면 людей, у которых слабое кровообращение, и также функции сниженные, функции по обмену веществ, у кого ну, замедленные. 요거랑 지금 현재 이 프로그램이랑 요 세 개는 이제 거의 게임 프로그램입니다. Вот эти три, они как такие развивающие программы, более когда игровые, получается. 이한 훈련이고요. 여기 주기도문은 뇌건강 1단계하고 비슷한 훈련입니다. На релаксацию идет, вот это вот, которая с мальчиком, это на релаксацию, и следующее тоже на релаксацию идет. Молитва тоже идет на релаксацию. 그리고 지금 성장 호르몬과 호르몬 밸런스 Следующая 프로그램이 있는데 программа – это программа роста и гормональный баланс. 성장 호르몬은 아이들의 성장과 Программа роста рассчитана на детей для того, чтобы они физически росли, 키 키우기, чтобы, ну, вот именно в росте, 성장 호르몬을 росли, 많이 하시면 단백질 합성에 많은 чтобы, 도움을 받을 수 있습니다. получается, гормоны, которые отвечают за рост, там белки, получается, тоже, да, выработка белков, гормонов стабилизируется. 특히 성장 호르몬은 아이들의 성장판에 자극을 많이 줍니다. Вот эта программа, она дает такую большую, как это, она активизирует точки роста. 호르몬 밸런스 프로그램은 Следующая программа – гормональный баланс. 어른들이 많이 하는 프로그램인데요. Для взрослых она предназначена уже. 시상하부에서 뇌하수술을 통해서 문장으로 말씀해 주시면 제 전달이 될 것 같아요. 문장으로요? 네, 호르몬 네. 밸런스 프로그램은 어른들이 많이 하는 프로그램으로서 이게 시상하부에서 뇌하수체를 거쳐서 그다음에 갑상선 호르몬, 부신 호르몬, 성 호르몬 이런 식으로 해서 이제 혈을 이렇게 몸 발끝까지 내려오는 프로그램이고요. Это программа, которая активизирует гормоны, начиная вот, получается, там щитовидной железы, потом, ну, ниже, спускаясь по всему нашему организму, именно гормональный баланс. 혈액순환과 림프순환과 잘. 똑같이 앞으로 내려와서 발끝을 치고 다시 등 뒤로 올라가는
способствует активизации кровообращения и, получается, обмену веществ. 호르몬 밸런스 프로그램은 골다공증이 심하거나 У людей, у которых опорно-двигательная система слабая или вот остеопороз костей тоже, 순환이 잘 안 돼서 오는 질환들이든지 также у кого плохое кровообращение, 손목이라든지 아프신 분 그런 분들이 많이 도움을 받으실 수 있습니다. в целом, у кого есть заболевания, с помощью этой программы многие улучшаются. 그래서 순환이 잘 안 되신 분들은 이걸 호르몬 밸런스 프로그램을 굉장히 얼굴이 가름해지고 예뻐집니다. Люди, у кого кровообращение слабое, после тренировок у них лица начинают даже меняться, ну, цвет лица меняться. 몸무게는 같지만은 사람들은 살이 빠졌네 이렇게 말하는 사람들이 Часто 많습니다. бывает, что после тренировок гормонального баланса люди становятся стройными и как бы, ну, слышат комплименты в целом, что улучшилось, очень сильно улучшилось внешне, там, похудела я. 성장 호르몬 красивая. 프로그램과 호르몬 밸런스 프로그램은 같은 날 동시에는 하면 안 됩니다. Ну, нежелательно, чтобы вот эти две программы, программа роста и программа гормонального баланса, в один день заниматься по ним двоим. 이유는 뇌에서 내려오는 길이 다르기 때문인데요. Почему? Потому что там разный, получается, вход, ну, как разный подход, деятельность именно разная. 성장 프로그램은 시상부에서 뇌하수체를 거쳐서 등 뒤로 척수를 통해서 자극하면서 내려와서 앞으로 올라가는 프로그램이고요. И там не то, что как получается разное направление. Получается, гормональный баланс сверху вниз же идет, а именно рост получается, наоборот, снизу, от суставов к позвоночнику и затем к голове идет само вот это вращение. 호르몬 밸런스 프로그램은 시상부에서 뇌하수체를 통해서 갑상선을 통해서 앞으로 내려와서 뒤로 올라가는 프로그램이기 때문에 서로 길이 다릅니다. 그래서 같은 날은 동시에 안 하시는 게 좋습니다. Гормональный баланс, он идет обратно сверху вниз, получается, и проходит через мозг, затем через шею и также ниже спускается. То есть там другое направление. Поэтому в один день две программы нежелательно проходить. 이 프로그램은 한꺼번에 많이 하는 것이 좋습니다. Желательно каждую программу за один раз подольше сидеть, заниматься по одной программе подольше за один раз. 제 사례를 말씀드려보자면 Ну, 성장 например, 호르몬을 я вот 했을 хотела 때 кейс один привести. 긴장하면 이렇게 들려있던 어깨가 다 내려오고 어깨가 가벼워지고 배에서 찬바람이 냉기가 빠져나가는 것을 느꼈습니다. 처음에. 교수님이 하셨을 때요? 네. 교수님 경험 말씀하신 거죠? 예, 다른 제 사람 경험이에요. но 처음에. она сама тоже, вот вначале, когда занималась, тоже у нее на уровне плеч там были проблемы. И потом после, значит, тренировки она почувствовала такое облегчение, как будто какой-то груз сошел. 그 뒤로 몸이 따뜻해진다는 것을 느꼈습니다. И потом по всему телу тоже тепло было. 사람마다 다르게 나타나지만 굉장히 대단한 프로그램입니다. У каждого человека по-разному проходит эта тренировка, но эта тренировка очень сильная. 협착이 심하신 분들은 처음에는 약간 당기는 듯한 느낌도 나고요. У людей, у которых, вот, например,
например, позвоночники, как они называются, грыжа, да, на позвоночниках, тогда тоже могут ощущать, как будто бы вот их растягивают. 계속 하다 보면 협착된 것이 좋아집니다. Ну вот такие защемления разные, такие моменты тоже улучшаются. 저희 누르 하모니를 하다 보면 옛날에 있었던 질병이라든지 이런 것들이 호전 반응으로 살짝씩 나타납니다. Вначале, когда проходишь тренировки, идет, знаете, обострение. 뭘 더 알려드리면 좋을까요? 혹시 다른 또 질문 있으시면 Если есть еще вопросы, задайте, пожалуйста, вопросы. Если нет, то, наверное, уже потихоньку будем закругляться. 질문이 있으면은 여쭤보라고 했고요. 없으면 이제 또 그렇게 얘기하라고 했어요. Ну, у меня Давай, лично да? вопросов нету. Ну, Мгм. у кого-то есть вопрос. Есть вопрос, да. Адхам, 네. Здравствуйте. 질문이 Здравствуйте. 있어요. Вы чуть поподробнее можете рассказать про психологические травмы, как вы работаете с ними? И второй вопрос про тревожно-депрессивные расстройства. Как вы работаете, сколько курс лечения и какие лучшие программы применяете? 여쭤보고 싶은 거는 이제 네. 심리 치료 있지 않습니까? 예를 들면 트라우마 네. 있는 분들 네. 어떻게 치유하시는지 좀 더 구체적으로 말씀해 주시면은 네. 좋겠어요. 그리고 또 어떤 프로그램을 쓰시는지도 네. 알려주시면은 감사하겠습니다. 네. 심리가 불편하신 분들은 일단 불안증을 다 갖고 계시는데요. 이런 분들은 이제 누렁 하모니를 호흡을 많이 시켜야 합니다. 이런 분들은. Люди, у которых есть вот психологические травмы, тоже, да, они очень, ну, много блоков и зажимов, и им тяжело дышать. И поэтому дыхательные практики очень хорошо помогают. 교감신경이 많이 활성화되어 있는 분들이라서 이완 훈련도 많이 시켜야 합니다. Поэтому большое внимание на дыхательные упражнения, затем на расслабление у них, потому что, ну, есть страхи, есть, ну, такие, да, как зажимы, которые нужно расслаблять. 그리고 Снимать 뇌균강 1단계, напряжение. 2단계를 통해서 Затем 정신을 안정시켜야 с 합니다. такими людьми, ну, хорошо работать на программах «Здоровый мозг 1 и 2». 2달 정도 훈련을 하시게 되면 그 트라우마를 갖고 있던 심리가 불편했던 감정들이 올라옵니다. Через 2 месяца тренировок даже такие очень сильные психологические, да, травмы, они у них у многих проходят. 올라올 때는 본인도 감당이 안 되기 때문에 Они проходят тоже не, ну как, не то, что проходят, это всплывает так, что даже сами не могут контролировать. 그럴 때는 체조를 시킵니다. Вот, 그냥 이 프로그램 말고도 체조로 그냥 어떻게 해요? 동적 명상이라고 해서 기본 훈련을 하면서 이제 몸을 흔드는 거죠. Ну, Вот так я, вот например, сама с ними через телеску вывожу это. Каким образом? Когда идет базовая тренировка, они просто слушают, и вместе с этим нужно растормошить тело. Да, и поэтому физические упражнения на растормошение, на снятие этих блоков мы проходим тоже. 훈련을 하다가 울고 싶을 때는 울게도 하고 Бывает так, что человек занимается, и потом что-то на него находит, он начинает плакать. 고함 치고 싶을 때는 고함도 치라고 합니다. Бывает, что хочет кричать. В случае, если хочет кричать, я говорю, ну, можете кричать. 그리고 몸도 과도하게 흔들어도 괜찮다고 합니다.
если хочет, ну, кого-то трясет, да, или, ну, есть какие-то проявления физические, чтобы снять такой вот блок, то позволяем это делать, да, делать то, что хочет тело. 그리고 난 다음에 좀 가라앉으면은 그 사람의 심리 상태를 파악합니다. Затем уже, когда человек успокаивается, мы беседуем с ним и проверяем его состояние. 어떤 마음인지를 Да, спрашиваем, что сейчас вы чувствуете, 본인이 알아차리게 합니다. чтобы он сам тоже мог осознать, что с ним происходит. 처음에는 알아차리기만 하게 하고요. Поначалу, да, чтобы человек это осознавал, ему помогаем. 서서히 계속 훈련하다 보면 알아차리는 것이 감당이 되고 Потом в процессе постоянных тренировок он уже становится более осознанным. 어느 시기에 가면 알아차리고 그 다음에 본인의 스스로를 위로도 하게 하고 В какой-то момент он уже сам начинает не только осознавать, но и сам себя успокаивать, сам себя восполнять. 지금은 к때가 아니라는 것을 인식하게 합니다. Ну и сам почувствует, да, время и состояние подходящее сейчас. Ну, свое состояние он может сам прочувствовать. 그렇게 훈련 계속 하다 보면 마음의 자기 조절 능력이 커져서 이겨낼 수 있습니다. Постепенно через вот такие тренировки у человека появляется самоконтроль. 이거에 대해서 저는 처음 들었어요. 그러니까 저는 이제 뇌와 우리가 훈련하는데 이제 내적 치유라든지 아니면 이렇게 이제 몸으로 이렇게 나타낸다는 것을 처음 들었어요. 이게 완전 심리사들이 하는 거잖아요. 네. 심리적으로 이렇게 치유하는 건데 이 프로그램을 통해서 그런 것까지도 가능하는군요. 이제 오늘은 처음 알게 되었어요. 아, 네. 이렇게 트라우마나 아니면은 이제 어린 시절에 특히 더 억압된 감정이 어릴수록에 더 쌓이는 분들이 굉장히 힘들거든요. 그래서 이제 그런 Я 분들은 очень 이제 удивилась тому, что наша нейрогармония, она не только вот именно тренировку мозга, а именно внутренние, да, вот такие проблемы может помочь человеку решить, именно эмоциональные. Ну, здесь у нас же нету прям специальных каких-то программ, эмоций, чтобы, да, наши как-то на них влиять. Но она говорит, что у людей, у которых есть травмы, ну, психологические травмы, они себя не могут так контролировать, и происходят такие, получается, в процессе тренировок вот такие вот проявления. Это ну, немножко для меня тоже новое, да, потому что я, ну, видела, что с этим работают отдельно там психологи, как называется, вот на сеансах разных, через как личные, да, какие-то терапии, а это получается наша нейрогармония, она же как просто программа, и она тоже может так влиять на людей, это удивляет. 그러니까 무의식 속에 넣어놨던 그런 감정들이 뉴로하모니를 하게 되면 힘이 생겨서 Когда 그것들이 человек 서서히 올라오고 занимается нейрогармонией, у него, получается, внутренняя появляется сила, именно самоконтроль. И поэтому, когда такие балансирования происходят, проблемы, которые его беспокоят, эмоциональные, внутренние, они, да, вот, выравниваются через такие проявления. 올라올 때는 감당이 안 되기 때문에 몸을 흔들기도 하고 해야 됩니다. Ну, сами люди, у которых есть такие травмы, они не могут контролировать себя, это на подсознательном уровне, поэтому могут быть проявления в виде, ну, вот, содрогания тела, да, там, плакать могут, ну, выпускают, получается, это они могут проявлять так. 제 사례로 가장 힘들었던 분이 한 분 계시는데요. 그분은 Вы знаете, 뇌를 у меня 다쳐서 был очень самый сложный кейс мой. 어떤 뇌를 거요? 다치신 분이셨는데 불안증이 너무 심해서 숨이 잘 안 쉬어지는 분이셨고 불안이
올라올 때는 제 전화번호 단축키 1번이 제 전화번호고요. 제가 강의 도중에도 그분 전화가 오면은 저는 전화를 받아서 바로 들이시고 내시고를 전화상으로 외칩니다. Ну, получается, он вообще не контролировал себя, и у него было повреждение чисто механического мозга, и постоянно ее, ну, как тренера своего, он, знаете, как мог на дню по несколько раз звонить, прям номер один, номер ее, как экстренный номер, все время к ней обращался. 그분 지금 현재는 너무나도 편안하고 일상생활 Сейчас 너무 잘하고 абсолютно 계시는 분이에요. здоров, уже, знаете, эмоционально стабилен и, ну, обычной жизнью живет. 누르 하모니가 잘 안 되거나 하면은 굉장히 불편해하는 그런 분입니다. 지금은. Романі, а не такі, такою. 마지막 문장을 이해를 못했던 것 같습니다. Есть еще вопросы? 질문이 Спасибо 더 большое. 있는지 물어봤는데, 네, 감사합니다 하네요. 네, 교수님 너무 감사합니다. 오늘 이렇게 또 시간 내주셔서 네, 저도 감사합니다. Она тоже благодарна за возможность поделиться. 긴 시간 동안 Да, очень полезная информация получили, благодарим за 좋은 эфир. 정보를 오늘 이렇게 알려주시고 좋은 사례 듣게 해주셔서 감사합니다. 어쨌든 꾸준히 하시는 게 믿고 꾸준히 하시면 시간의 문제지 좋은 효과를 보실 수 있습니다. Ну, рекомендую вам с доверием полным заниматься постоянно. Да? Постоянство – это то, что приведет к результату. Это просто вопрос времени. Если будете постоянно заниматься. 감사합니다. 다음에 또 기회가 된다면 또 다시 찾아뵙도록 하겠습니다. 감사합니다. 감사합니다. 네.